Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Сегодня мы с вами поговорим о том, как можно сделать быстрее и дешевле камин и как улучшить его функциональные возможности в качестве обогревательного прибора. Так как каминами, печами и мангалами я занимаюсь довольно давно, то естественно, что накопился определенный опыт в этом вопросе. И поэтому сегодня я решил высказать свое мнение по этому поводу. Для людей, которые задумали построить у себя на даче или в загородном доме камин, думаю, будет интересно узнать, как можно быстрее и качественнее построить камин, как можно улучшить его обогревательные свойства и почему стоит обращать внимание на так называемую печь-камин. Как вы все знаете, камин служит не только для отопления, но и для украшения жилища. Существенно уменьшить затраты на строительство камина можно, если построить его своими руками из облицовочного кирпича под расшивку швов или из обыкновенного кирпича, но с дополнительной отделкой облицовочными материалами. Наиболее простые камины, и они являются и самыми дешевыми в строительстве, не имеют дорогостоящей заводской металлической топки или просто каминной дверки с жаропрочным стеклом, как на этом видео, которая бы предохраняла помещение дома от сквозняков, запаха гари и горячих искр. В таких каминах с открытой топкой дрова горят прямо на поду, а топливник в целях экономии средств можно и не облицовывать огнеупорными материалами, так как тепло от горящих дров практически мгновенно исчезает в дымовую трубу. Учитывая, что камины имеют довольно низкий коэффициент полезного действия и больше всего служат для украшения жилища, но не для обогрева, сильно экономить на материалы в процессе строительства не стоит. Часть ваших сбережений, как принято в таком деле, уйдет на покупку дорогих облицовочных материалов, как, например, на каминную топку и каминную фурнитуру. Но, на мой взгляд, они того стоят. Улучшить обогревательные свойства камина можно, если сочетать в процессе строительства обогревательные качества отопительной печи и красоту внешнего вида камина. То есть в данном случае речь идет об обыкновенной печи, которая бы по внешнему виду напоминала камин, но которая сохранила бы свои важнейшие свойства, как, например, аккумуляцию теплоты в процессе горения дров и обогрев помещения после прекращения растопки. Перед вами самая обыкновенная печь-камин, которую можно облицовать, как и камин, самыми разнообразными облицовочными материалами или сделать из кирпича под расшивку швов. Такая печь-камин больше всего подошла бы, на мой взгляд, городским жителям, которые имеют дачные домики за городом и которые в них не живут постоянно, а приезжают на выходные или на короткое время. Помещение с такой печкой можно длительное время не отапливать, а при разжигании огня в топке печь сразу начинает отдавать тепло в помещение через стеклянную дверку, и через которую можно было бы созерцать потрескивание горящих дров в топливнике печи. Но также, без сомнения, такая печь подошла бы и жителям загородных домов, которые в таких домах живут постоянно. И если в топке установить змеевик для водяного отопления, то существенно можно улучшить ее обогревательные свойства и расширить площадь обогрева. Топливники печей играют очень важную роль в конструкции любого печного сооружения. Поэтому конструкция топливника печи может иметь различные формы и размеры в зависимости от типа используемого печного топлива. Для того, чтобы построить эффективную печь-камин с точки зрения обогрева, необходимо, чтобы в ее топливнике максимально эффективно сжигались дрова. О том, как правильно построить топливник для сжигания дров в печах камина, мы с вами более подробно поговорим во второй части этого видео. Для того, чтобы печь получилась экономной, необходимо, чтобы в топливнике печи происходило более полное сгорание топлива. Печное топливо наиболее эффективно сжигается в печах, адаптированных под определенный вид печного топлива. Так как для печах каминных дрова больше всего подходит в качестве печного топлива, то рассмотрим далее конструкцию топливника печи, максимально адаптированного для сжигания дров. Высота топливника для дров, считая от уровня колосниковой решетки, должна быть от 80 см до 1 метра.
При недостаточной высоте топливника горение дров протекает плохо, а летучие вещества не успевают сгореть полностью и в значительном количестве заполняет газоход, где вследствие небольших температур процесс горения прекращается. Это приводит к тому, что несгоревшие частицы забиваются временным дымоход, вследствие чего стенки печи плохо нагреваются и ухудшается тяга. Но самое главное состоит в том, что такая печь с такой топкой является неэкономичной и неэффективной с точки зрения аккумуляции теплоты. Топливник для дров строится с таким расчетом, что если в топку закидывать слой дров, имеющий высоту, скажем, в 30 см, то для более полного сгорания требуется свободная высота не менее 50 см. Топливник для дров можно и нужно облицовать жаропрочными материалами, но не обязательно. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваших комментов под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта strойvagon.ru. Тем, кто смотрит наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся опять в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяем это видео и оформляем подписку.